В Крымске прошло торжественное открытие отремонтированных дворовых территорий 4 многоквартирных домов, расположенных на улицах Горная, Пролетарская и Ленина. Все работы выполнены в рамках федеральной программы формирования комфортной городской среды. Такая реконструкция обошлась бюджету 18 миллионов рублей. Во дворах были установлены новые детские площадки, скамейки, высажены деревья и кустарники, организованы парковки, а также отремонтированы тротуары и асфальтовое покрытие. Программа формирования комфортной городской среды помогает существенно менять облик города. В этом году все работы уже завершены, а вот уже в 2020-м рабочие приступят к реконструкции улицы Красноармейской. Помимо этого, в селе Киевском, селе Молдаванском и станице Варениковской также будут построены новые парки.